терпение, торжество и блаженство, любовь и братство, мир и дружбу, жениха и невесту. Благословен ты, Господь, благословляющий союз двух любящих сердец. Благословен ты, Господь, Бог наш, Бог любви и радости, даруй же радость и благословение любящим друг друга, как радовал ты сотворенных тобой в райском саду в древностью. Благословен ты, Господь, благословляющий жениха и невесту. И это все не про обещание, это что-то другое. Это что глубокое и настоящее. Об этом не надо говорить, надо жить так, чтобы тот, кто рядом, чувствовал себя безопасно. Такая жизнь как раз таки про настоящую любовь. Любовь — это зрелость и осознанность. Любовь — это понимание, что близкие отношения невозможны без кризисов. Что чувству необходимо время, чтобы созреть. Что любовь не может быть сплошным праздником. Что любовь — это глубочайшая работа над самим собой прежде всего. Любовь — это череда смертей и новых рождений. Любовь — это отношение самых уязвимых точек. Любовь — это смелость быть настоящим. Любовь — это не слова, а действия. Это жить во имя любви, доказывая не словами, а делами. Любить или нет — всегда наш личный выбор. Красота истины любви в том и заключается, чтобы отдавать от всего сердца и быть благодарным за то, что другой согласился ее принять. Тот, кто умеет любить, обречен быть счастливым. Любовь — это свет. Любовь — это сияние сердца. Любовь — это лучшее, что мы можем подарить окружающему. Любовь долго терпит, об этом написано в первом послании к Коринфянам. Она может терпеть долго и ждать. Она милосердствует. Это идти друг другу на уступки. Любовь не завидует, любовь не превозносится. Нет превозношения и господства. Вы слышали? Не гордится, не бесчувствует, не ищет своего. Где наша настоящая любовь, то никто не говорит, будет так, как я сказал. Она не ищет своего. Не раздражается, не мыслит зла, не радуется ни правде, с радостью и мыслями. Все покрывает, все прощает, всему верит, всего надеется, все переносит, то есть через все трудности проводит любовь. И еще сильнее становится. Настоящая любовь никогда не перестает. Никогда не перестает настоящая любовь. Долгую с Господом. Согласны ли ты принять Олю как жену, любить ее, ценить ее, уважать ее, дорожить ей и быть верным ей до конца своей жизни? Да, согласен. Вопрос невесты. Согласны ли ты принять Вадима как мужа, любить его, ценить его, уважать его, дорожить им и быть верным ему до конца своей жизни? Согласна. А теперь мы хотели бы послушать, что они хотят друг другу обещать. I promise to love and cherish you. I promise to protect you and be your pillar for you to lean on. I promise to help you in your hardship and make your day cheerful. I promise to be your beloved husband and a good father to our children. I promise to be faithful and honest. I promise to stand with you through better or through worse, through difficult and through easy times. I will laugh and cry with you. I will share my life with you. Once upon a time, we were you, I was I. Now we are we. I love you. I promise to be with you and love you forever and ever. I ask you to be my wife and walk with me on our new path, which is our land. Do you agree to be my beloved? Thank you.
Yes, I'm ready to be your wife. Вступая в брачный союз, вы соглашаетесь совместно пройти и преодолеть многие житейские трудности, как символ вашего единения и готовности совместно перенести все, что будет в вашей жизни, я прошу вас выпить из этой чаши. Да благословит вас Бог, чтобы вы всегда любили и поддерживали друг друга, и чтобы в вашей жизни всегда было так. Разделенная печаль, да будет наполовину меньше, а разделенная радость, да будет радостью вдвойне. Услышь, Господи, молитву родителей, о чем родители просили за своих детей. Они благословляют их, Господь. И я их также благословляю Твоим именем, да будут они благословены. Благослови их, и мы их благословляем, Господь. И Ты их благослови, Господь. Слава Тебе за услышанную молитву. Слава, хвала Тебе за все. Век веков. Аминь. И человека. Вера она и по нам, и леха, и леха. И сада она и по нам, и леха. И ясен леха. Шалом. Да благословит вас Господь и сохранит вас. Да презрит на вас Господь светлым лицом своим и помилует вас. Да обратит Господь лицо свое на вас и даст вам мир. Аминь. Вадим и Оля, я хочу поздравить вас с тем, что Бог наградил вас только всем величайшим даром, даром любви. Любовью, которую ищут все, но находят только избранные. Любовь – это великая сила, которая дает смысл жизни и делает влюбленных красивыми людьми, помогает преодолеть трудности и покорить любые души. Сохраните приношение этот дар взаимное уважение, создав семью отныне навеки. Вам предстоит рука об руку идти вместе по дороге жизни, преодолевая трудности и испытания. Да будет ваша любовь бесконечной. А теперь я прошу вас подписать свидетельство о браке. А теперь, по власти данной Богу, я объявляю вас мужем и женой. Спасибо, что твоя жена и невеста жена. Оля, теперь твой муж, можете поцеловать.
лучше всех.